Всем привет! И это продолжение ремонта деки Hitachi модель D220, которую мне прислал мой подписчик Игорь из Краснодарского края, станица Новолеушковская, если не ошибаюсь. По-моему, так звучит. Так вот, в предыдущих видео я, значит, вам рассказывал, что она уже попадала к мастеру там в Краснодаре. Но мастер оказался такой, скажем так, не особо честный. То есть он Игорю сказал, что он поменял все конденсаторы. На самом деле он поменял только часть, малую причем часть. Вот. Почему не сказал правду, что поменял только малую часть, не знаю. Ну и также не смог сделать регулировку уровня записи. Мотор меняли еще перед этим мастером. Я не знаю уже там, у кого он был в руках. Также еще была какая у него проблема у этого Hitachi. При включении всегда работал двигатель. Постоянно. То есть двигатель был подключен напрямую, без всяких микриков, контактов и прочее. Также, когда перепаивал конденсаторы, сгорели лампочки. Так вот, до чего мы добрались. Перепаял я все конденсаторы, как говорил в предыдущем видео. Почистил все вот эти переключатели. Почистил также вот эти регуляторы. Это регуляторы уровня записи. Сейчас он развернут задом, мордой туда, ко мне вот задней частью. Да? Также почистил вот этот регулятор. Это идет на выход. Уровень выхода, скажем так, аудио. Вот. И при первом включении и тесте, проигрыш играл все нормально, с лампочками было все понятно, они просто сгорели, я нашел им замену. Мне пригодились старые лампочки от моего Victor PC55. Там, как помните, я поставил голубую подсветку, а перед этим она была желтовато-зеленая. Вот эти лампочки как раз сюда подошли. Здесь оригинальные были точно такого же цвета. Желтовато-зеленые какие-то. Так вот, при первой сборке первоначальной я, значит, начал тестить. Проигрыш все играл хорошо, все нормально, но с двигателем пока не разбирался, почему так работал. Понял, конечно, из-за чего все это, но не смог найти схему. И, в общем, пробовал на запись, как он пишет. И оказалось, что один канал он не пишет. Все-таки один регулятор не работал. Это был правый канал. Предыдущий мастер сказал, что там треснута дорожка. Но я, честно говоря, не обнаружил, что там треснута дорожка. Почистил все, думал, что проблема в схеме. Также здесь были нарушены дорожки. Не знаю, специально, как заводской такой какой-то, не знаю для чего, на самой схеме. Восстановил эти дорожки, вы видели в предыдущем видео, как я это все делал аккуратно. Так вот, пробую записывать, и правый канал не пишет вообще. Искал схему, так и не нашел. Ничего подобного я тоже не нашел. Проверял сам регулятор. Разное у них сопротивление было, чем у левого. У правого было ниже. В общем, решил я отправить его электронику. Моему электронику Саше, чтобы он посмотрел, потестил и все решил. Саша достаточно оперативно мне сказал, в чем причина. Действительно, была микротрещина на регуляторе, на дорожке. Предыдущий мастер, напомню, сказал, что таких регуляторов не найти. Он на 20 килоом. Не найти, вообще нет их в продаже и все такое. Саша, что мне сказал? Такие регуляторы, продажи, может быть, таких же не будет точно, да? То есть там есть длина вот этого шкива. Он есть длинный, есть вот определенной длины. Может быть, не подойдет длина. И также есть еще такой, знаете, надрез на шкиве. То есть он не полностью круглый, а как бы так сточен чуть-чуть под ручку. Говорит, может быть, что будет полностью круглый. Саша, это не проблема. Напильничком мы доработаем алюминий. И все у нас зайдет как бы точно, все эти регуляторы. Говорит, что ж, я поищу. В общем, в итоге он нашел регулятор. Даже, как я понимаю, что да, не было такой длины, как мне нужно было шкива.
Он разобрал тот, который он нашел, также на 20 кОм, и просто поменял вот эту платку, ну, с дорожками. Он разбирается весь полностью, он там на винте, вот этот шкив. Все разбирается, и ставишь просто дорожку, и все. Не знаю, в чем была проблема краснодарского мастера, что он не смог найти такой регулятор. Может быть, у них там, не знаю, проблемы с запчастями. Ну, не думаю. Сейчас везде вроде все нормально, все хорошо. Ну, не суть. В общем, поменяли этот регулятор. Он мне прислал его обратно, этот Hitachi. Я запустил. Смотрю, в общем, да, все регулируется, но единственное, мне нужно было чуть-чуть переставить шкив, неправильно было, ну, не совпадала ручка, когда делал, неправильно было регулировка. Я, ну, поменял местами там все, шкив этот развернул в другую сторону, и все, стало ровненько. Потом начал думать, что делать с двигателем. Вот такая вот плата стоит сзади на лента протяжки, я уже вам ее показывал. Здесь стоял только один вот такой микрик, и он не был задействован вообще никак. Там на самом механизме, я не знаю, будет отсюда видно, ну, попробую сейчас показать вам, как это. Я просто не хочу разбирать, потому что уже собрано и достаточно хорошо все протестировалось. Сейчас попробую как-нибудь подлезть туда. В общем, там есть толкатели. Один толкатель, вот, все-таки не получается, да, один толкатель, вот он, вот здесь, вот он. Это идет у нас на перемотку. А второй толкатель внизу. Сейчас найду. Он где-то вот внизу, вот в этом районе, вот здесь вот. И, в общем, так как у меня был всего лишь один микрик здесь стоял, я увидел, что вот этот микрик не достает до нижнего толкателя. То есть, вернее, не так. Он стоял наоборот, кверх ногами. Ну, это так, по заводскому стоял. Вот видите, дырочки остались. И получалось, что неправильно он работал. Нужно было, чтобы он замыкал контакт, а он его размыкал. Я решил перевернуть просто этот микрик. Ну, а что у меня получилось? Он немножко сдвинулся в сторону. Он, видите, не по центру, а чуть-чуть в одну сторону сдвинул. И получилось, что до толкателя вот эта планочка не доставала. Ну, я ее вот так вот повернул. Здесь подпаял, так как медный контакт, чтобы обратно она не возвращалась. Ну, вот так ее зафиксировал. Ну, и также просверлил отверстие. Все это подпаял и разорвал плюс на двигателе. Ну, и включил. И что у меня получилось? При нажатии кнопки play запускался двигатель. Если нажимаем стоп, двигатель останавливался, но дека была подключена к электричеству. Все, горели все индикаторы, все, подсветка, все нормально, как бы все функционировало. Но было одно дно. На перемотку никак не реагировал, потому что была разомкнута вот эта цепь. Я начал искать еще один микрик, так как здесь на этой плате было предусмотрено, что здесь должен стоять второй микрик. Вот здесь были такие отверстия. В общем, я искал, и у меня вот была такая платка, по-моему, или от 565, либо от 575. В общем, здесь стоял, ну, подобный микрик, немножко другой. Вот видите, что он немного другой, по-другому сделан. Ну, принцип тот же. Здесь еще был подлиннее такой кончик. Я его обломил, потому что он не мешался. Ну и также плюс этот здесь уже разорвал, да, спараллелил там все по плате. Ну и получилось, что при плей замыкался этот контакт и шел плей. Останавливаем, разорвался плюс, нажимаем перемотку. Уже этот микрик замыкал плюс, и шла перемотка. В общем, вот так вот у меня получилось. Давайте сейчас я вам разверну, вернее, я подсоберу, сейчас поставлю эту плату на место, разверну и посмотрим, что вообще получилось спереди.
Ну и вот, смотрите, вот я уже развернул эту деку лицом. Вот что получилось. Сейчас она уже подключена к розетке, уже подано питание. Включаем. Как видите, вот загорелись индикаторы, видно. Здесь вот был сломан вот этот регулятор. И вот, как я вам говорил, ну вот видите, здесь насечка такая. Шкив неправильно был повернут, а там идет, я сейчас вытащу, вот видите, такой не ровно, а точка такая. Ну и здесь такой же фиксатор. То есть получилось, что не вот так ставил, а наоборот. И когда ставишь регулятор, то он неправильно показывал вот эти все деления. Ну, я разобрал, перевернул этот шкив как нужно, все зафиксировал. И видите, все одинаково абсолютно. Также, что я еще сделал? Здесь вот эти вот ручки переключателей, они, внутрянки у них не было абсолютно вообще. То есть туда какой-то поролон подложили. И оно было криво, косо все и болталось. То есть когда включаешь его, переключаешь, то могли они отвалиться, эти ручки, и все такое. Я тоже подумал, как это сделать. И пришло такое простое решение. Что я сделал? Я вот эти вот обратные части переключателей намазал силиконом, ну, таким жидким, сбрызнул, можно сказать, силиконом. А сюда термоклей залил с пистолета. И пока он был теплый, этот клей, просто уже вот так надел, подровнял, оно застыло. И потом спокойно вытащилось. Я обрезал ненужные части. И, как видите, ручки все на месте. Ну, может быть, чуть-чуть где-то. Но, во всяком случае, они нигде не болтаются, не падают, не отваливаются. И на питании также сделал. Ну, и на этих всех переключателях. Что значит по деке? Давайте я вам сразу продемонстрирую, как это работает. Ну и вот смотрите, вид сверху, скажем так. Что у нас здесь получается? Как я вам говорил, да, на плате поставил 2 микрика и пробуем. Сначала нажимаем, у нас все включено, вот видите, лампочки светятся. Нажимаем play. Вот. Смотрите на маховик. Вот маховик начал двигаться. Нажимаю стоп. Все остановилось. Дальше берем перемотку. Ну, возьмем сначала назад, она автостопом сработает. Видите, тоже маховик крутится, автостоп срабатывает. Берем вперед. Тоже двигатель срабатывает. Нажимаем стоп. И двигатель останавливается. Так должно работать, ну, во всех деках. Обязательно. Потому что постоянная работа двигателя, это приводит к чему? Что у него стираются щетки. И он выходит из строя. То есть долго не живет. Я не знаю, какой период он работал постоянно у Игоря. Не могу сказать. И еще до Игоря. Потому что он покупал его тоже с рук. Вот этот Hitachi. Эту деку, скажем так. Да? Я не знаю, сколько прошло и какой износ двигателя. Но что есть, то есть. Как называется. Как говорится. Вот. Сейчас что мы будем делать? Я сейчас поставлю вот эту крышку, полностью его закрою, уже соберу, и мы с вами потестируем его по этот Hitachi, ее, вот будет, наверное, правильно, ее, эту деку, потестируем по воспроизведению и по записи, как она записывает и как воспроизводит кассеты. Ну что ж, как всегда, движемся дальше, собираем крышку, ну и подготавливаю, подключаю шнуры, чтобы можно было сделать запись и прослушивание. Поехали! Итак, друзья, ну что ж, вот я уже собрал корпус и вообще полностью все собрал, отполировал стекло,
вот это вот декоративное. По чистоте здесь уже, ну, все натерто, как бы все было чистое, поэтому уже прям совсем прям марафет здесь наводить и нет смысла. Все достаточно чисто. Включаем. Я сейчас тушу свет, чтобы было видно, как это горит. Вот так горят индикаторы. Может быть какое-то мерцание, но это, поверьте, от камеры. Живьем никакого мерцания нет. Ну и сейчас мы подключим, вернее, я уже подключил вот к такому красавцу. Это тоже Hitachi TRK V2, что вот написано здесь. И мы через него будем слушать вот эту деку. Попробуем кассеточку тестовую. Ну и потом с этой кассетки, вот, которую сейчас она стоит вот здесь, вот Denon, с этой кассеты мы запишем с помощью деки на вот такую кассету TDK D90. По-моему, 86-го года, не помню. Неважно. И посмотрим, как получится качество записи. Ну что ж, поехали. Ну что ж, вот такая вот получилась конструкция. Два аппарата Hitachi, дека Hitachi D220 и магнитола Hitachi TRK VW2. Ну что ж, включаем. Сначала включаем эту, потом включаем эту. И для достоверности, ну давайте вот, нет, все-таки я включу сразу деку. Перевожу в режим Line In. Тут есть вот она играет. Line In. Дека подключена сзади по проводам. Вот видно провода вот такие длинные. Ну и поехали. Как видите, стрелочки реагируют. Сейчас идет просто воспроизведение. Со скоростью все в порядке, как вот я слышу, ну, на свой слух. Пробуем паузу. Пауза работает. Пробуем перемотку. Тоже все работает. Пробуем назад. Тоже все работает. Микролип чуть-чуть доводит. Чуть-чуть прям. Сейчас еще раз попробую. Видите, как он? Ну и теперь давайте, здесь просто перемотка плохо работает, потому что этот аппарат еще не обслужен. Я намотаю все-таки до начала. Здесь немножко по-другому. Переводим его, это у нас Tape 2, в режим Tape 2. Сюда мы ставим кассетку для записи. Давайте я вам продемонстрирую, что здесь, ну, что-то другое. Надо обратно вернуться. Гальвон, оловянная душа. Ну, какая-то блатота. Такое не слушаю, честно говоря. Это стоп, в ноль, тут в ноль. Пауза, запись, Tape 2. Запускаем. Я не то нажал. Извиняюсь. Запись play. Вот загорелся соответствующий
индикатор. Ну, уровень, я думаю, где-то так. Может быть, чуть-чуть повыше сделаем. Паузу заранее запущу, потому что здесь еще рекорд идет. Ну и теперь запускаем источник. Смотрим на стрелки. Как видите, обе стрелки реагируют. По записи могу сказать, что нельзя, не рекомендуется делать уровень выше, чем вот сейчас подрегулирую. Видите, чтобы максимально он доходил вот, в районе нуля. Даже вот чуть-чуть убавить нужно. Делаем вот так на 3,5. Ну и посмотрим, что из этого запишется. Это тоже очень красивый аппарат, конечно. Будет ему обслуживание. Здесь, вот видите, такие цифры автопоиска и прочее. И вот эта шкала светодиодная, конечно, она очень красивая. Видите, она такая изогнутая. Hitachi, конечно, мне очень нравится, честно говоря, марка Hitachi. Они делают очень красивые магнитолы. И не только магнитолы. Эти деки тоже неплохие. Ну что ж, давайте сделаем паузу. Сейчас пусть будет припев. Наверное, все-таки уровень пониже. Где-то так. Мотаем назад. Здесь останавливаем. И переводим в режим Line. Включаем. Я чуть-чуть добавлю звук, чтобы было более слышно. Вот уже запись пошла. Все-таки один канал я не добавил. Сейчас подровняю. Видите, более-менее выравниваю. Пишет достойно. Ничего не скажешь. Если правильно выставить уровень, то все будет хорошо. Вот такой получился у нас ремонт. Это уже, как говорю, финальное видео. Я поздравляю Игоря с окончанием ремонта. Он долго-долго ждал эту деку. Сейчас я буду ее уже упаковывать, собирать для отправки с деком. Ну и у него прошло день рождения, было 1 августа. Я поздравляю его с прошедшим днем рождения. И в подарок ему отправлю еще несколько кассет с записью, чтобы он слушал на этой деке, и она его радовала. Еще раз с днем рождения, Игорь. Ну а мы с вами встретимся уже в следующем видео.
с окончанием ремонта 939-го Шарпа. Ремонт продолжается, да, уже такая сборочка небольшая произошла. И мы в следующем видео будем заниматься лентопротяжкой, как я вам говорил. Попробуем ее восстановить. Ну, надеюсь, что будет все хорошо. Предварительная сборка только с тюнером. Мне все понравилось. Тюнер ловит, но, по-моему, сбиты волны. Ну, попробую отрегулировать. Я думаю, что все получится. Так что всем большое спасибо. Подписывайтесь, не забывайте, на канал в YouTube, на канал Дзени и Telegram. Везде одинаковое название. Магнитофоны 70-х, 80-х, обзоры и ремонт. Или ремонт и обзоры. Что ж, до новых встреч. Всем большое спасибо и пока.